Истории инки из Лапландии. Зов глубин затерянного моря. Миарамальбме. Часть 1. Когда-то инка оказалась в стране, где время шло не вперед, а вглубь. Это был Миарамальбме, морской затерянный мир. Там небо под водой было бирюзовым и прозрачным, и каждое движение света в нем было дыханием древних духов. Кораллы, словно башни забытых святилищ, вздымались вверх, переплетаясь в спирали, в которых застыло эхо давно ушедших йойков предков. Вода там мерцала, будто сотканная из золотых и серебряных лучей солнца, вплетенных в саму магию. В затерянном мире Миарамальбме можно было услышать крики древних китов, смех морских нимф и тайны затонувших островов. Это был не просто подводный мир. Здесь время текло в глубину, словно вода в древнем колодце памяти. Однажды шаманка Инка освободила море от духа забвения Матахка, пробудила древнюю магию, и началось великое исцеление моря. За это ей Мавнун, древний дух моря, хранитель затерянных легенд, подарил камень моря. Камень был теплым, словно в нем билось сердце. Внутри него текло мягкое сияние, как если бы в нем жило само море, со всеми своими тайнами, страхами и йойками. Этот камень был связан с сердцем моря. В ночь летнего солнцестояния, когда солнце не уходит за горизонт, а лишь касается края неба и снова поднимается, мир замирает в золотом дыхании света. Это время, когда день не уступает ночи, а тени становятся прозрачными. Старые саамы говорили, что в эту ночь солнце не спит, а смотрит на землю открытыми глазами, и все живое отвечает тихо, без слов. Вода в озерах становится гладкой, как зеркало. Ветер стихает, чтобы не мешать слушать. А сейды будто склоняются, прислушиваясь к древним голосам. Это время, когда 3 мира — верхний, где свет и дыхание неба, средний, где живут люди и звучат йойки, и нижний, где хранятся тайны воды и глубины, сближаются и касаются друг друга. В эту ночь их границы становятся тонкими, и миры переплетаются, словно корни древнего дерева под землей. Духи могут услышать людей, люди почувствовать дыхание глубин, а вода — рассказать то, что обычно хранит в молчании. Именно в такие часы сама земля слушает, небо отвечает, а море помнит все. Йойки, спетые в эту ночь, не просто звучат, они находят тех, кому предназначены, даже если те скрыты под водой или далеко за горизонтом. Именно в такую ночь камень моря вдруг вспыхнул ярче обычного. Его свет стал живым, пульсирующим. В нем заиграли отблески далеких вод и древних течений. Свет был тревожным, он не просто светился, он звал. И этот зов нельзя было не услышать. Шаманка Инка вышла к озеру Сиида. Солнце уже светило.
В эту пору оно не скрывалось за горизонтом, а мягко скользило по небу, словно оберегая землю своим теплым взглядом. Золотой свет ложился на травы, на сейды и на тихую воду, согревая все живое. Озеро лежало неподвижно, как зеркало, в котором отражались небо и солнце. И вдруг глубина дрогнула. Вода разошлась кругами, из ее прозрачной синевы начал подниматься великий кит. Его огромное тело светилось мягким золотым светом, будто в нем отражалось само солнце, не заходящее за горизонт в эти дни. «Приветствую тебя, Инка, дитя земли и неба!» произнес он голосом, похожим на далекий гул подводных течений. «Море позвало тебя не напрасно!» «Рада видеть тебя, великий кит!» — ответила она. Великий кит продолжил. «Мавнун ждет тебя. Его дочь Миараэлли похитили». И тогда в ее памяти, словно отражение в тихой воде, всплыл другой случай из ее жизни. Она вспомнила Чайви Ловду, дитя, унесенное стражами Солло Мадды в глубины Нижнего мира. Они скрыли ее в укрытии между мирами, там, где не ступает ни тьма, ни свет без дозволения. Тогда это было не похищение, а защита. Тихое спасение, древний замысел, в котором жила забота сильнее страха. Инка помнила, как пыталась вернуть дитя, как спустилась в Нижний мир, как просила Суолло Мадду, мать безмолвия. Но миры не открылись ей тогда, потому что тогда силы света стояли на стороне тех, кто унес дитя, и даже ее голос не помог нарушить их решение. С тех пор шаманка знала, не всякая утрата — зло, и не всякая тьма — враг. Но сейчас все было иначе. «Нет, здесь не защита, здесь тьма», — подумала она. И свет над озером Сиида стал холоднее, словно сама вода согласилась с ее словами. Она шагнула вперед. «Я готова», — сказала Инка. Великий кит медленно подплыл к берегу. «Тогда поднимайся, хранительница камня моря», — произнес он. Инка поднялась на спину великого кита, держась за его теплую, светящуюся кожу. И они поплыли. Они плыли с великим китом по всем озерам и рекам, пока не вышли в море. «Мы приближаемся», — прозвучал голос великого кита.